Так, почему стучит крышка багажника на Subaru Forester? Частая проблема вот эта вот. Как ее устранить, никто не знает. Сейчас я вам покажу. Открываете. Ну и вот тут моя заплатка уже. Все, и берете изоленту. Изоленту взяли. Сюда 10 витков сделали изолентой. Черной, не белой, не синей, именно черной, иначе работать не будет. Закрываем. Все. Ничего у вас трещать не будет. Пользуйтесь. Также хотел добавить, чтобы в комментах написали, это не могу определиться, в какой цвет красить. Думал в черный, потом подумал, то, что оставлю в белом цвете. Но просто белый как-то неинтересно. Может, какие-то варианты предложите, сералик добавить, может там белый перламут. Перламут тяжело обливать. Поэтому, может, какие-то, если есть идеи, пишите в комменты.